Доброго времени суток, с вами, как всегда, я Дезертир, и надеюсь, вы сможете увидеть интересную новую серию Mass Effect. Ну или, по крайней мере, порадоваться за все то, что у нас здесь есть. Грюнт вам рад, я думаю, тоже, поэтому пойдемте. И знаете, я пока не решил, кому я пойду дальше. Мы можем пойти к серому посреднику. Мы можем пойти еще в некоторые вещи. И, в общем, я пока, если честно, не знаю. Но, наверное, я поеду все-таки не к серому посреднику, а к нашему новому другу. Ready to go find your assassin? Так. Да. I am now. Let's go. Good. I'm tired of this crap. We'll go tonight, as soon as the shift workers clear out of Tower 2. Отлично. И вот нас перевозят, все такое фиолетовое. Воу. Мы типа летим над городом. Я думаю, что я возьму стандарт. Как обычно. Да. Да. The towers are heavily guarded, and you'll find more resistance closer to the penthouse. So, this assassin, you planning to stop him? I'm just here to make sure he survives. There they are, the Dantius Towers. You'll have to get up to the second tower and cross the bridge to the penthouse. Her mercs will fight you every step, but it's your best chance. Давайте просто взлетим наверх. Why don't we just save time and take the shuttle up? She's got mercs with rockets just waiting for you to try. You get maybe halfway up before they shot you down. Besides, your assassin won't go in that way. Best to go in low. Any last minute tips about the towers? The Eclipse mercs will be well fortified by now. And they won't want to disappoint Nisana. There's no automated defenses or traps, just focus on anything moving. All right, let's do this. Hold on. Don't linger too long. They'll be here to greet you soon enough. Good luck, Shepard. Обязательно. Да ладно. Вы серьезно? Так, ну я понял, что туда мне надо в любом случае будет пробраться. Вопрос только, можно ли куда-нибудь еще сюда, если что. Повредили мы стеклышко немножко. Она не хочет прятаться за это укрытие. Excuse me. Backup systems engaged. Status failure. Отлично. Пистолетика мне временно хватит. Ну, на какое-то время. А здесь есть терминал систем безопасности. Ей! 4800! 4800 халявы на дороге не валяются. Трищ. Конечно же, поблизости нигде нет ничего подобного. Зато есть вот здесь. Отлично. Нашел все.
И взяли пенициллинчику. И здесь вроде больше тоже ничего нету. Так, надо перезарядить дробовичок, он нам еще пригодится. И взять наше стандартное оружие. Ладненько, посмотрим, что нас ждет дальше. Надеюсь, что-то интересное. Still alive, but unstable. I can't feel my legs. My chest is killing me. Who did this to you? And why? We're just night workers. Nasana sent them after us. She sent the mechs to round us up, but we didn't hear. They just started shooting. They just attacked you? Yes. They were too slow. It was horrible. Everyone screaming. The mechs said there was no time. Nasana wanted us out of the way. Immediately. Then... the dogs... Needs medical attention, Commander. Here. That should ease the pain and keep you alive until help arrives. Really? This guy? Why? Take your time. I think I'm better. Find the other workers. Help them. I need to get up to the penthouse. Any suggestions? Take the service elevator to the upper floors. The bridge between the towers isn't finished, but if you're careful, watch out for the mercs. They're everywhere. Any idea how many mercs Nasana's got? A lot. Dozens of them are wandering around here all day. You'll find more the further up you go. Why would Nasana kill her own workers? To her, we're expendable. But I didn't realize she was that ruthless. My friends, co-workers, slaughtered. They were jumping off ledges to escape the dogs. I'll do what I can. Thank you. Let's get moving. Да, собственно, не за что. Пенициллинчик, конечно, потратил, но я думаю, это не сильно проблемно для меня. Тем более, что я смогу вроде как от этого всего... Так, понятно. Пёс, иди нафиг. Единственный минус дронов, то что они идут постоянно на нас. И это как-то немножко напрягает. Нормуль. Ему надо щит как-то снять. Yeah, right on your ass! А песика надо взорвать. Тыщ. Так, как бы мне его вырубить? Главное, чем бы. Блин, больно бьют. Крюн, давай ты сныкаешься. Сныкайтесь уже нормально. Так. Да твою ж налево. И я случайно, простите, пожалуйста. Бывает, бывает. Неудача за неудачей следует за нами постепенно. Да, на самом деле надо аккуратнее быть, потому что что-то они как-то... Я говорил, что мне пенициллин может не понадобиться, но вот видите, как бывает. Так. Impact shot. Отлично. Там он песик. Надо будет сейчас его вырубить как-нибудь опять-таки. Put them down. О, ну, я думаю, с песиком они как-нибудь разберутся, наверное. Мне надо будет разбираться с этими двумя, получается, да?
Так. Серьезно? Так. Ну, я думаю, мы их добьем. Замечательно. Но это еще не все. Есть еще где-то здесь. Потому что сохраниться пока не получается. Плюс Грюнг, как вы видите, все еще мертвый. Значит, есть кто-то еще. Блин, надо как-то переспрятаться. Of course. Морда, мне нужна твоя помощь. Here, enjoy. Спасибо. Так, сейчас сам песик на нас выбежит. Замечательно. Бам-бам-бам-балейло. Уей. Так, я один, да? Замечательно. Одному прям вообще весело, я смотрю, быть. Лень мне пока тратить на них воскрешение. Думаю, сейчас в соло справлюсь и уже там разберусь. А, я отстрелил ему ногу. Если бы можно было воскресить кого-то одного, а не сразу весь отряд, было бы ведь намного проще. Может, все-таки воскресить? Понятно, надо кидать еще дальше. Ну, не так далеко, я понял. Так, что у нас вообще есть? Что-то у меня этого оружия осталось мало. Патронажа. Ну, как-то так. Отлично. Так, остался один засранец. Но самый хреновый. Ну уже. Гад, выходи. Уе! Я это сделал. Они возродились, но сохраниться я опять не могу. Замечательно. Спасибо. We'll avoid direct fire. Got it. Of course. Got it. Yes. А я сразу вот сюда попробую. Excuse me. Excuse me. Бамбалейло. Так. Ну, суть-то я понял. Примерная. Вот патрончиков осталось у меня на самом деле мало.
Пошел вон отсюда. Главное их сюда не подпускать, все будет зашибись. Замечательно. Так, ну с этим надо будет разбираться, скорее всего, с винтовки. Надеюсь, мне это получится. Блин, гад. Заныкался. Так. Пошел ты. Минус голова, там все дела. Сейчас еще раз перезаряжусь. О. Ах ты засранец. Вот так будет лучше. Опять-таки мы не можем сохраниться, и опять-таки у меня нет боеприпасов. Вообще обиды. А нет, вот все, можем сохраниться. Наконец-то. Давайте перезарядимся. Везде, где только можем. О, 405 патронов, это уже что-то. Здесь, правда, до сих пор 7. Видите, она на 7% не заряжена. Ладно. Так, сюда. И мы поднимаемся выше. Все выше и выше и выше. Давайте. Эй, think he went in here. We'll go get him. You go. Get your ass in there, and the Santa's not paying you to stand around. Fine. But I... Что-то я не подрасчитал немножко, да? Taking heavy fire. Just needing to help. Impact shot. Замечательно. Так, ну Грюн там пока живой. Так что все более или менее хорошо, в каком-то смысле. Больно, да? Ау. Что-то мне как-то больновато немного. Отстань от Грюнта. Заморозься. Шикос. Все? Или еще кто-то? Ну, здесь вроде бы все. Значит, можно как минимум подбежать поближе, но вон они идут дальше. И йента не есть, хорошо. I'll put them down. Блин. One more. Так, теперь против этих как-то надо, да? Знаете, ребятки.
On the ground, now! Там же стопудов будет приятно повеселиться, да? Подгореть, например. Корочку там заработать. Yeah, right on your ass. Замечательно. Requesting assistance. Грюн, баран, ты куда? On the ground now. Taking hits. Hitting them with a wall. Here we go. Просто замечательно. У меня два идиота в команде. Так меня еще ведь сейчас сзади засранцы какие-нибудь обойдут 100%. Кстати, это стекло, которое можно разрушать. И правда ли круто создается ощущение, как будто здесь пустота. Воу! Да пошли вы. О, ребята тут разобрались, теперь мы на них наступаем. Ха. Замечательно. Вот как-то так оно и происходит, ребята. О, это будет долгая миссия, я так чувствую. Надо в окошко попробовать как вариант выпрыгнуть, не? Так, чисто ради прикола. О, пенициллинчик. Курочка зажарена. Я тебя понял. On the ground now. Отлично. Отлично. Великолепно. У нас Грюнт умер. Прям обида. Ау. Это могло быть больно. Подгори немножко, чувачело. Сама такая. Ну, выходи. Не ожидал он такого. Определенно не ожидал. Как, собственно, и этот. Ладно, Грюнт очнулся. Сохраниться мы пока опять-таки не можем. Значит, будем бежать дальше.
Бойцов здесь реально много. Сюда только перешел за тем, чтобы если вдруг там патрончики. Снайперская винтовка гадюка. И терминал безопасности. Так, ну терминал безопасности мы, естественно, взломаем легко. Более или менее. А вот винтовка гадюка нам точно пригодится. Получена снайперская винтовка. Следующие члены отряда могут носить предыдущий. И теперь у нас в руках есть снайперская винтовка гадюка. Она прям офигенна. Насколько я, по крайней мере, помню. Во-первых, у нее больше патронов. Ну, в боезапасе. Там было 35, здесь 48. А во-вторых, у нас здесь больше возможностей. Так, и да, мы можем обойти, по-моему, вот эту дверь. Ты и ты. Замечательно. Теперь видите, у нас сколько времени, хоть, я не знаю, хоть час здесь сиди. Please, don't kill us. We'll go, we'll go. Hey, look, they're not Eclipse. You're here to help us, right? It's one reason I'm here. Come on out. It's safe enough. Thank you. We are in your debt. Maybe you can help me. I'm looking for someone. Not a merc. He's on his own. Well, whoever sealed us in here. When he found us, I thought we were dead. But he just closed the door and locked us in. Assassin helping potential witnesses. Odd. Assassin? Here for Nasana, I bet. She's got it coming. You treat people like this, it always comes back to bite you in the ass. I need to get to Nasana's penthouse. What's the quickest way? Cargo elevator is the only way up right now. They're still working up top. Watch your step. Some of the walls aren't in, and it's a long way down. Cold, too. I hate working up there. Nasana's not exactly your favorite person. She's a hard woman to work for. That's an understatement. She works us long hours, no overtime, and this is what you get in payment. She's unpleasant, to say the least. Why not just quit? We would if we could. What's stopping you? Our contract. We're stuck until the job's done. Quitting for any reason can be hazardous to your health. We hear that anyone who leaves early tends to disappear. Probably just a rumor. But who wants to find out for sure? Did you see the one who locked you in? Do you know where he might have gone? He's no Salarian, I can tell you that. But I've no idea where he went. Sorry. If he's after Nasana, he'll be heading to the upper levels. How many workers were in the tower? Are there many more of you? Not alive. We were lucky. Well, some got out before the dogs were sent in. Maybe a few are hiding somewhere. Hmm. I wouldn't stay here too long. It should be safe down on the lower floors. I was just thinking the same thing. Let's go, everybody! Thank you. And tell your assassin to aim for her head. Because she doesn't have a heart. Get moving! Круто. Аптечка. Кредиты. Замечательно. Сердца у нее нет. Это да, это да. Так, ну там мы все взяли. Винтовку мы тоже взяли. Так что все круто. Взрывоопасный контейнер. Какой приятный чувачел. Замечательно просто, мне понравилось. Я думаю, стоит отойти сразу в бок отсюда. То есть нет, не то чтобы у меня были проблемы с вот этим большим чуваком, там потом можно мордой и нашим веселым другом просто вынести, как не знаю кого, но... Вот с остальными проблемы могут возникнуть. Проблематик.
может, у меня есть с ним проблемы? Сложно сказать. Не особо задумывался. Ох ты ж мать моя. Не, вы видели, да? I'll put them down. Hold the line. Burn, bitch. Let's see if they burn. Get in cover. Так. Надо быть поаккуратнее. Watch the drone. They've seen us. Burn the bastards. Да, сжечь негодяев. Замерзни. Так орешь ты. Impact shot. Какой довольный. Какой он довольный. Грюнт прям радуется. Как маленький ребенок. А ее сожгли дотла. В гагашнике. I haven't heard from teams 4 or 5. Don't worry. My team's always ready to go. I don't know where he is. Not yet. Don't worry about it. We don't need any reinforcements. I'll take care of it. It's under control. I'll go down there myself. Turn around very slowly. Damn it. Have you seen the assassin? Why are you looking for him? You're not one of Nisana's mercs. Who are you? Answer my questions and I'll let you go. Look, pal. Even if I knew where he was, I wouldn't tell you. Not the answer I was looking for. I've got nothing more to say to you. If you shoot me, my team's right through there. They'll be all over you. Is a little information really worth dying over? Is Nisana? No. I suppose not. Okay, look. Last I heard, the assassin was down on the mezzanine. But the teams on the bridge think they might have spotted him. Nobody knows for sure. Get out of here. I'm going. Ну что ж. На этом диске содержится генетическая информация о семье Кироса. Нам можно пройти сюда. Нам, по-моему, сюда и нужно. И здесь есть два выхода. He's all over the place. What do you mean? We've got reports of him on multiple levels. We think he's traveling through the ducts. I'm not paying. Я думаю, что лучше нападать побыстрее на них. Так. Locked and loaded. Need some cover. Yeah, right on your ass. Надо, кстати, испробовать новую винтовочку. Ну, конечно же. Я совсем забыл, что она у меня не установлена как какое-либо оружие. On the ground, now! Эта винтовка намного более убойная. Патрончики, правда, она тоже расходует довольно быстро. Но убойности ей не занимать.
Так, ну здесь мы хотя бы можем сохраняться. Так, начать обход. Отвечайте мне, блин, говорит она. Ага, с кто-нибудь спуститесь и найдите хоть кого-нибудь. Are you guys all right in here? Get back! Get back! I'll shoot! Drop the gun, lizard. I don't want to hurt you, but I will. I said get back! I'll do it! Please, don't make me do it. Hey, I'm not the bad guy here. What's your name? I'm Talon. Don't come any closer. Talon, I'm Commander Shepard. I don't work with the Mercs, and I don't want to hurt you. I'm here to help. All right. Here. Don't feel so... Talon! He's my brother. I just want to see if he's all right. Are you the ones who shot the Merc? It wasn't me. Your brother didn't do it? No. Talon was standing here with me. What happened exactly? The Merc found us and shouted at us to move. We panicked, and he shouted more. I thought he was going to kill us, then his head just exploded. Talon picked up the Merc's gun, but we were too afraid to leave. Then you showed up. Impressive shooting. How safe is that bridge out there? The bridge is stable, but the wind's your real problem. If it doesn't throw you off, the Mercs will definitely try. There's a lot of them out there. I'm looking for someone. Probably the guy who killed this Merc. Talon thought he saw someone following us, but he's been a bit on edge. I haven't seen anyone but the Mercs. Is the bridge the only way to the penthouse in the other tower? From here, yeah. It won't be easy. Mercs are patrolling the other side. Whatever Nasana's hiding from must be pretty scary. There are still Mercs up here. You should get to the lower levels. No need to convince me. Talon, come on, get up. Can we go home now? Yeah, we're getting out of here. Thank you. Угу. Типа, ребят, мы точно не наемники. У меня даже такой же, как и вы, залрянец здесь есть, ё-моё. Так, начать взлом. Зами, тщательно. 6 тысяч кредитов как рукой сняло. It's about time. What's going on down there? I'm afraid your men aren't able to respond, Nasana. Damn it! Прикольно, да? Но это, кстати, не конец. Я не помню, куда мне надо. Вот, точно. Проблемы не проводили. Сейчас мы выйдем на мост. Там, конечно, будет жопа. Deploying warfield! Finding cover. Firing. Should do the trick. Mind over matter! I am drop one more! Deploying warfield! I'm one more. I got it. I'll put them down! Эти ребята вот меня реально добивают тем, что они довольно сильно бьют по мне. Пойду-ка я перепрячусь немножко. Отлично. Ну, догорит. Так, мне надо перепрятаться. Предварительно вот эту хрень взорвав, чтобы, если что, она не взорвалась, когда я буду рядом. Не хотелось бы, как говорится. On the ground, now. Аккуратненько подстреливаем ее. I'll tear you apart. Impact shot. Weakening their integrity. Когда ж ты сдохнешь, красавица? Deploying warfield. Ну, наконец-то. Морду ее хорошо может поджарить, но давайте все-таки воспользуемся винтовкой, потому что так я чувствую, стрелять я ее буду реально долго.
Возьмем вот эту замечательную штученцию. Выстрелим ей несколько раз в голову. Yeah, right on your ass. Enjoy. Замечательно. Винтовка просто шикарнейшая, я не знаю, мне она очень всегда нравилась. Она прям таки идеальна. Ну как-то так. Игра сохранена. Все замечательно. Там где-то очищенный нулевой элемент валяется, а здесь валяется шкафчик для оружия на тот случай, если мы решим поменять оружие перед... перед выходом. Я таки поменяю оружие, несмотря на то, что у меня здесь есть Каин. Я не помню, и хватит ли у меня заряда. У меня не полный заряд, мне нужно дополнительное оружие, потому что все-таки Каин оружие очень хорошее, но мне не хватает его мощности. Так, дуговой излучатель. Так, я не помню теперь, что мне надо-то. Гранатомет нет, по-моему. Да, вот эта вот классная штука. 8 снарядов там. Она уберет большую часть брони у многих юнитов. Что ж, давайте посмотрим. Здесь вот есть люлька. Ну, в нее мы, естественно, попасть не сможем. Gear up! Forget the explosives! He's already past us! Ну, поняли. On the ground now! Focus fire on my target. Hitting cover. Moving to cover. This'll break him down. К сожалению, у нас здесь опять роботы. Как бы это ни было печально. И мне надо что-то... Да не это я хочу сделать, а к стенке встать. Замечательно. С остальными будет разобраться чуть-чуть попроще. Относительно, честно говоря. Ау. Оу, тихо, тихо, дура, что ж ты творишь? Так, надо как-то подумать, как с ними разобраться. В идеале мне все-таки нужны мои напарники, поэтому давайте их воскресим. Да, надолго хватило. Блин, вот два близко подошедших, это прям опасненько. Это опасненько. Надо их чем-то вырубать. А чем их можно вырубать? А их вырубать можно, по-моему, вот этой фигней. Неплохо так довольно-таки. Оп. Так, одного можно вырубить уже. Фактически. А вторую сейчас вырубим. Сейчас она мне захочет стрельнуть. Ее можно будет вырубить. Где-то сейчас опять захочет в меня стрельнуть, гадина. Возможно, замерзнет раньше. Надеюсь. А почему у меня снова нет ничего?
Я понял, почему я так долго вырубаю ее. Вот поэтому. Все было потому, что я не поставил патроны. Я не поставил патроны, в связи с этим я не смог использовать то, что мне было надо. Так, а здесь надо ставить седьмое. Переставил, да? Здесь надо ставить восьмерочку. Здесь надо ставить тоже восьмерочку. Все, ну а там все оружие разом. Я забываю все время, что как только я беру оружие, ну, меняю типа его, мне сразу нужно будет заново все это менять. Обидно, если честно. А новый пистолет-пулемет. Урон, точнее для него. 12 тысяч мы можем взломать здесь. Что-то я как-то потерялся в записях. Пока что-то не вижу. Нужный. Вот, нужное. Ой-ой-ой. Вот нужное, опять-таки. Ну, пока время есть. Пока вроде все хорошо. Да. Патрончики подобрали, пенициллинку подобрали. Замечательно. Сохранились на всякий, так сказать, случай. Too late! Now you're... Got it. Moving to... Weakening their integrity! Вы достали умирать, ребят. Не, без вас тут не особо весело. Чего вы тут умираете? Да пошла ты! Так, кого бы из вас вырубить и главное чем? You're dead. Ха. Я наглый засранец. Так просто со мной не совладать. Поняли, да? Это вам не с детишками играть. Блин, надо подобрать как-то Грюнта вместе с... Так. Taking heavy. Ибо нехрен. Запинаю к чертям. Я сказал, что со мной так просто все это не пройдет. Так. Поднимать своих ребят, без них я не справлюсь. Just the thing to help. Yeah, right on your ass. Deploying warfield. Ну, можно убить двоих сразу. Flammable or inflammable. Impact shot. Отлично. One more. Теперь ее можно поджечь. Замечательно.
mind over matter. Она уже почти заморожена, что самое прикольное. Ауч. One more. Замечательно, теперь можно, собственно, отсюда выходить и потихоньку убивать пушки, которые сверху. Главное дождаться, пока они в меня начнут стрелять. И бежать в тот момент, когда они стреляют. They've got heavies. Так, как бы мне... Главное, чем бы мне... А, вспомнил. Это фигня. И переделать на электро. Минус одна. Тихо. Сейчас щит восстановлю полностью и... Надо будет. Замечательно. Ну хотя бы так. Потому что иначе было бы больно. В этих мы хотя бы можем попадать. Блин. Больно. Откуда морда стреляет, интересно? Потому что мордины я не вижу. О, сразу двоих подожгли. Шикарненько. Блин, больно. Так, стрельни по ней. Поджечь. Замечательно. I'll put them down. Ну же, ну, давай. Вставай, падла, я знаю, что ты там все еще. Not difficult. Impact shot. Как-то так. Сохраняемся. Ради интереса просто. А я смогу ее тупо вырубить? Impact shot. I'll tear you apart. I'll tear you apart. Ну, в смысле, взять и тупо вот так. Die. Fine, I'll do it myself. I need backup now. This will break them down. Or inflammable. Forget which. Doesn't matter. Не, лучше этого не делать, конечно. I'll put them down. Fine. I'll do it myself. Команда за отмене. This burned nicely. Команда за отмене. Ей. А вы смеете? Shepard, but you're dead. I got better. And now you're here to kill me. You're really paranoid, aren't you? Don't patronize me, Shepard. Charming as ever. I'm sure you find this all very ironic. First you take care of my sister, and now you're here for me. Well, you made it this far. Now what? You really think I'm here to kill you? Do you have another reason for destroying my tower? Decimating my security? I'm just looking for someone. You expect me to believe that? Is it credits? Is that what you want? Just tell me your price. We can make this problem go away. Make me an offer. Double whatever you're getting. And I'll pay double again if you tell me who hired you. What? I heard something. Damn it. Check the other entrances. You stay put. When I'm finished dealing with this nuisance, you and I are going to...
So this is our guy. Good. I was hoping to talk to you. I apologize, but prayers for the wicked must not be forsaken. Do you really think she deserves it? Not for her, for me. The measure of an individual can be difficult to discern by actions alone. Take you, for instance. All this destruction, chaos. I was curious to see how far you'd go to find me. Well, here I am. How'd you know I was coming at all? I didn't. Not until you marched in the front door and started shooting. Nisana had become paranoid. You saw the strength of her guard force. She believed one of her sisters would kill her. You were a valuable distraction. You used me so you could kill her. I needed a diversion. You needed to speak with me. You certainly fulfilled your end of the bargain. What would you like to discuss? Someone's been abducting entire human colonies. We're gonna stop them. We already know the culprits. A race called the Collectors. I've heard of them. Attacking the Collectors would require passing through the Omega-4 Relay. No ship has ever returned from doing so. They told me it was impossible to get to Ilos, too. A fair point. You built a career on performing the impossible. This was to be my last job. I'm dying. Low survival odds don't concern me. The abduction of your colonists does. You're dying? Are you contagious? How long do you have? If you're interested, we can discuss it on your ship. The problem isn't contagious, and it won't affect my work. I hadn't heard that. Is there anything I can do? Giving me this opportunity is enough. The universe is a dark place. I'm trying to make it brighter before I die. Many innocents died today. I wasn't fast enough, and they suffered. I must atone for that. I will work for you, Shepard. No charge. Ну что ж, мы получили новый уровень. По итогам задания Тейн Крюс стал членом нашей команды, однако... Если задание не будет выполнено в кратчайшие сроки, состояние здоровья не позволит ему работать с максимальной эффективностью. Юристы оценивают ущерб, нанесенный башням Дантиус. Скорострельная армейская винтовка получена. На самом деле, на мой взгляд, она не скорострельная, но ладно. Финансирование Цербера и прочее. Нулевой элемент 500. И, в общем-то, как-то так. А Тейна я, кстати, скорее всего, возьму с собой на задание. Дабы он не помер. В финале. Потому что задание будет выполнено не скоро. I've heard impressive stories, Krios. Sounds like you'll be an asset to the team. That is, if you're comfortable having an assassin watch your back. I've accepted a contract. My arm is Shepard's. Uh-huh. Don't know about you, but I'm loyal to more than my next paycheck. Obviously he is too. He's doing this mission gratis. What's your concern? I don't like mercenaries. An assassin is just a precise mercenary. An assassin is a weapon. A weapon doesn't choose to kill. The one who wields it does. Where shall I put my things? I'd prefer someplace dry if anything is available. The area near the life support plant on the crew deck tends to be slightly more arid than the rest of the ship. Ah, an AI. My thanks.
He seems quite civil. We need all the help we can get. He's not what I expected in an assassin. He may surprise you. Yeah. And he may not. Ну что ж, в любом случае мы все сделали, что могли. С вами был, как всегда, Дезертир. Всем спасибо за внимание и пока-пока, мои дорогие друзья.